Вашему вниманию джинсы от бренда Дэни Росс, которые очень хорошо подтягивают фигуру. И изюминкой данной модели является вот такой широкий пояс, который отделан звездами. Посадка у джинс завышенная, за счет этого правильной пропорции складываются ножки, кажутся гораздо длиннее. В данном случае обыграли их вот такой эффектной футболкой с камушками, которые хорошо сочетаются с серебром звездочек. Ну и добавили кроссовки тоже от бренда Дэни Росс. Здесь мы видим звезды на них, ну и элементы в серебре, которые тоже красиво мерцают. Если мы хотим утеплиться, добавляем джемпер. Посмотрите, здесь тоже он с напылением, напыление в серебре. Переднюю часть я предлагаю заправлять, не закрывать эти красивые звезды. Еще один вариант белой нарядной футболки. Это вот такой интересный вариант с сердцем. Сердце выложено камнями Сваровски. Здесь имеется булавочка. Булавочка отстегивается. Все в сдержанном таком серебре выполнено. Еще один вариант, который поддерживает уже звездную тему этих джинс, это вот такая Dolce Vita с открытыми плечами, тоже от бренда Дэни Росс, и звезды здесь уже у нас ярко-алого цвета. Кстати, очень хорошо подойдет и к моему образу, потому что часть на кроссовках выполнена тоже в алом цвете. Еще вариант футболки яркой за счет вот этих вот камушек, такая же, как на мне, только в черном цвете. Если хотите добавить сочности, сочетайте от бренда Дэни Росс вот с таким лиловым джемпером. Лиловый цвет очень красиво оттеняет темно-синие джинсы. Ну и здесь мы видим трендовый разрез, деликатный, который подхвачен булавкой. При желании булавку можете отстегнуть. И любой образ, который мы сейчас демонстрировали, легко и очень стильно завершит вот такая куртка от бренда Дэни Росс. Посмотрите, какой фэшн-вариант. Здесь мы видим трендовую логоманию, она с блеском. И куртка, к вашему сведению, еще и двухсторонняя. То есть, если вы перевернете ее наизнанку, это будет абсолютно базовая белая курточка. И идеально все вместе скомбинируется с кроссовками. Кроссовки, кстати, немножко с утеплением, поэтому вам в них будет абсолютно комфортно.